Анжелика, привет! Расскажи, чему выбрала саму Вокдок? Я выбрала его... Заходишь в интернете, значит, там будет миллион разных вариантов, где обучаться. Но спасибо за хорошую рекламу и, в принципе, за много хороших отзывов. Именно поэтому я его и выбрала. Ну и плюс из-за того, что здесь еще есть практика, есть возможность после того, как ты обучился, еще чего-то доучиться. Расскажи, как тебе порода наибольшая сподобалась, а какая была наиваще на уроках? путать, потому что он был в конце, и у меня хорошо получилось его подстричь. Привет, Вегас! Это та собака, это была единственная собака, которая дергалась, у нее было все очень эмоционально, я за ней бегала с ножницами, чтобы ее достричь. А самое сложное, наверное, мне далась эти юрики Йорики просто они такие чуть -чуть. Приветик. Супер. И расскажи, пожалуйста, что можешь побажать наступному поколению наших учеников? А, учиться, запоминать, максимально задавать вопросы, даже э, глупые, если ты считаешь, что это глупые, все равно задавай, больше узнаешь, больше поймешь. Если есть знакомые с собаками, спрашивай у них какие-то может вопросы, есть, чтобы потом задать в школе, и ты будешь знать еще больше, чем мог знать кто-либо. Супер, дуже дякую.